И всем привет, с вами Саша, и сегодня я покажу, как обновить Brawl Stars 2024 год. Меняем Brawl Stars, заходим на 56.250, листаем вниз, находим скачать АПК, это, потом как установить хак, скачать. Подробно. Потом там скачается. У меня есть Brawl Stars. И потом там обновить. Там будет все заново. Потом установить аккаунт. И все. Всем пока.